Палитра ДВ представляет. Первые упоминания об этой породе встречаются еще в древних хрониках. Исследователи предполагают, что первых крупных котов привезли в Великобританию центурионы во время нападения на Британские острова в 43 году нашей эры. В начале 20 века порода практически исчезла. Длинношерстные породы затмили британцев своей популярностью, а во время 2 мировых войн прекратилось разведение этой породы. Чтобы спасти породу, любители стали скрещивать британцев с персами. Возможно, поэтому у короткошерстной британской кошки приплюснутая мордочка, круглые глаза и великолепная шубка. Наверное, вы уже догадались, что героиней передачи «Золотайм» станет спутница истинных джентльменов с исполненным достоинством характером и грациозной красотой от вибрис до кончика хвоста. Британская короткошерстная кошка. Сегодня мы в гостях у Жанны Андреевой, председателя клуба любителей кошек и хозяйки очень красивых, необыкновенных, просто вот таких британских короткошерстных кошек. Жанна, здравствуйте. Здравствуйте. У нас вот сейчас 2 представителя породы. Вот это просто необыкновенный кот. Посмотрите, друзья, вот посмотрите, какое это чудо. Сколько он весит, Жанна? Он сейчас весит 12 килограмм, но он кастрат. Это, в общем-то, ненормальный вес для кота. Но и в хорошие времена, когда он был вяжущим котом, он дал нам очень сильное потомство. Мы питомник свой построили, по сути дела, на нем. Он весил 8 килограмм. Для британца он очень крупный, хороший, мощный кот. То есть желательно, конечно, котов иметь вот таких британцев. То есть это прям истинный представитель вот породы, да? Да, ну у него, конечно, есть недостатки, это понятно, что нет идеальных животных. То есть сейчас вот требуется более вот такой вот круглая голова, вот как я держу Чио-Чио-сан у нас, вот более круглая голова, маленькие ушки. Ну, она кошечка. Вот видите, она считается достаточно крупной кошкой, но она все равно меньше, чем кот. Ну, вообще, насколько я знаю, всегда кошки мельче, чем коты. Это в любой породе. Да. То есть и британцы точно нормально. так же. Да. А сколько всего у вас кошек? Ну, котов? Котов у нас 2, а кошек всего у меня 8. Из них 4 кастрата. То есть это кастрированные кошки, те, с которыми мы расстаться не смогли. Это вот наша первая кошка, которую мы купили, ей уже 13 лет. Потом вторая кошка лиловая, которую я привезла с Москвы, ей 10 лет уже. Вот пришел. Она у нас вышла как раз. А, это девочка, да? Это девочка, это наша кошка. Видите, какая крупная кошка. И цвет у нее такой вот. Она лиловая. У мальчика вот он такой прям серебристый, а вот эта девочка прям другая. Она лиловая, это называется лиловый окрас. Вообще окрас голубой, он лучше вот такой, как у нашей Чио-Чио-сан. И качество шерсти тоже. Вот она такая у нас. Она как плюшевая. Да, да. Прям вот короткая. Вот у нее такая короткая шерсть, очень такая хорошая. Все. А насколько тяжело ухаживать за такой шерстью? Ну, ухаживать за шерстью за этой вообще никак не тяжело, когда 1-2 кошки. Конечно, да, когда их 8, то здесь приходится очень много трудиться, потому что вот сейчас в стрессе она начала снова линять. Июль был жаркий месяц. Мы задыхались от шерсти. То есть, получается, кошки помимо основных 2 линек в году, да, то есть они еще линяют на погоду, то есть на жаркую погоду. Да, к сожалению, да. Но у них настолько набитая шерсть, у всех кошек очень настоящая британская шерсть, водоотталкивающая, то есть двойной текстуры. Вот, и поэтому их, когда промыть их очень сложно. А как они относятся вообще к воде, к купанию? Ну, ругаются. А вы их сами купаете или к грумеру водите? Ну, когда, допустим, мне надо подготовить кота дома, они, конечно, сделают со мной все, что считают нужным. То есть они не сильно меня слушаются, они могут пищать там, вырываться, убегать. Да. Поэтому лучше, конечно, ходить в салон.
Там кошка как-то стрессует, и она становится спокойней, и мы справляемся с этим делом. А вот вы сказали, что вы их вычесываете. А чем? Какие-то щетки или что-то есть специальное? Ну, я вычесываю фурминаторами. То есть мы вычесываем, стараешься вычесать вообще весь подшерсток. Это достаточно сложно, но я могу показать фурминатор, если это нужно. Вот такие фурминаторы. То есть это не совсем обычные пуходерочки, да, которые вот есть, потому что там много зубчиков, а здесь прям вот такие, знаете, да, острые. Они очень частые, и они... Да, такая мелкая-мелкая как бы расчесочка, и очень такая прям меленькая совсем, достаточно остренькая. И вот такая щетка, которой мы готовимся к это выставке. обычная щетка, да? То есть да, она не совсем обычная, у нее здесь специальная, из специального состава сделанная. То есть это для животных кошка Да, специальная? это щетка для животных. Я думала, что это как мы расчесываем волосы. Нет. Понятно. Она уже много лет нам служит. Вот мы, когда к выставке готовимся... То есть вы применяете вот как раз вот эти два, так сказать, прибора для вычесывания. У вас, вы сказали, есть и кошки, и коты. Вот представитель Романыч, это самый, наверное, крупный, да, у вас? Да, из самый крупный кот. Ну, я могу показать его правнука, это сейчас вяжущий кот. Давайте посмотрим на правнука. Если мы его найдем, он молодой. Ух ты! Да, кот очень красивый. У него такие щеки обалденные. Знаете, у меня тут напоминает чеширского кота. Это атрибут британской породы. Вот эти щеки, большие глаза, ушки. Вот видите, ему еще нет 2 лет. Британские коты. Взять? Можно. Только... Клинтон. Ой, какой ты красавец. Вот. У него очень хороший оттенок шерсти, нежно-голубой. Ну вот у нас такой... Кот. Очень осторожный, очень такой... Вот видите, они даже не царапаются. Да, да. Они не царапаются, выкручиваются из рук своей пытаются силой. Вырваться, да, но абсолютно не применяют, я хочу сказать, когти. Ну вот они вообще. все так. А с детьми, вот внуки приходят, когда они... Ну, то есть не царапучие кошки? Нет. Потому что, как правило, когда приходишь, посторонние люди приходят в дом, и те, у кого есть кошки, если берешь на руки, начинают, прям Нет, британцам не свойственно это. Знаете, я когда готовилась к передаче, я прочитала о том, что британская короткошерстная кошка из породы тех кошек, которые воспринимают всех членов семьи и всех слушают. Так ли это? Нельзя сказать, что британцы кого-то слушают. Вот так. Это кошка, которая на самом деле живет сама по себе. И она абсолютно не надоедлива. Ну вот в силу своей профессии мне приходилось мало бывать дома, то есть утром, вечером, целый день они были одни. И мы, когда подбирали породу, мы именно из-за этого остановились на британской кошке. Потому что самая большая ласка – это вот когда ты приходишь вечером, покормил, вот они могут сесть вот сюда. Ты сидишь, смотришь, они могут сесть сюда. Или вот Романыч у нас любитель, он придет на подлокотник и начинает пихаться. То есть своей головой. Самое больше на руки не надо брать, то есть только погладить. Почесать вот ему нравится. Да, за ушками, вот эти щеки. Вот эти щеки, все это, грудь, вот это вот они. Ну, на руках держать, как вы сами видите, практически невозможно. Вот сейчас они привыкнут, начнут здесь вот двигаться. Вот Эля уже все, она считает, что это ей это все уже знакомо. Это вот наша кошечка вторая. Эля, иди сюда. Эля. Они все разного окраса у вас. То есть сама шерстка, вот она вообще тоже как плюшевая. Да, это, она голландских линий. Эля, успокойся. Не нравится, скажи мне. Руки нет, руки это не наши. Ну, тоже достаточно крупная. Если она я не знала, что кошка. это кошка, я подумала, что это кот, потому что она достаточно ей уже крупная. 10 лет, она у нас стерилизована. Ну, она не совсем, конечно, вот по форме головы, она не совсем в современном типе. Поэтому... Все равно очень красиво. А вот вы сказали, что вы стерилизуете, да, и котов, и кошек, которых, уже по возрасту, по всей видимости, вам было жалко отдавать куда-то, и они остались у вас. А влияет ли стерилизация на характер животного? Ну, собственно говоря, нет. Кроме котов. Коты перестают петь, перестают требовать кошек, перестают метить.
А, даже так? То есть они... Да, хотя не все. Вот, допустим, у нас Романыч, он метил. Мгм. Мы его поэтому, как ну, у нас был еще до этого другой год. А вот Клинтон, он вяжет, у него уже было 4 помета, Мгм. но он не метит у нас. Поэтому как бы мы вот он в свободном таком выгуле. Вот линия такая вот не метящая. Ага. А еще такой момент. Вот сейчас шла кошечка, как ее зовут? Эля. Сейчас вот шла кошечка Эля, и она так среагировала на Клинтона, на него показалось чуть-чуть. Ну, она у нас в свое время сейчас-то она держала весь прайд. Она была старшей Она была кошкой. старше. Да, она была старшей, она побаивается у нас только Романыча. Ну, так Остальные красиво. кошки все были, то есть она руководила ими. И в данном случае Клинтон сильно боится, она чувствует вот его вот это вот. И то есть она ему как бы Показывает, знать свое сказала, место. да, глупости это, что ты тут вот устроил. Совсем не так. Но сейчас у нас ее место потеснила Оля, вот у которой сейчас котята. Мгм. Вот, и поэтому Оля у нас сейчас держит весь прайд. А Оля у нас не боится никого, даже Роман. Да вы что? Да. Я могу ее показать, Давайте если мы покажем хотите. зрителям на вашу Олю. Да. Ой, какая у нас тут Олимпия пришла. Оля, ну-ка успокойся. Ой, какая Ой, красивая. сердце. А у нее более темная окрас. Да, она у такой. нас более темного окраса. Мамочка. Но она вот наиболее яркий представитель своей породы. Очень То есть она красивая крупная, с очень кошка. хорошей шерстью, яркими глазами, щеки, маленькие ушки. А вопрос, у британцев только вот такие желто-коричневые глаза, или они могут быть другого цвета? Для солидных окрасов, голубых, Мгм. черных, шоколадных, глаза должны быть янтарного цвета. Вот такие. Так, а для каких? А для золотых окрасов они должны быть зелеными. Да вы что? Золотых, серебристых. То есть это именно породный признак? Да. Мгм. Да. Ну все, Сразу свободно. вот она такая. Обращает Свободно. внимание. Олечка, так, чужаки в доме. Нет, она, кстати, тоже не боится людей. То есть она вот как Эля. Спокойно. Самостоятельная Да, девушка. спокойно очень относится к Давайте немножко поговорим о том, как вы готовитесь к выставкам. И вообще, на каких выставках вы уже побывали, ваши питомцы? Ой. В каких городах вы побывали? И все-таки какая самая значимая победа была на выставке для вас, для ваших питомцев? Ну вот победа любая значима, в принципе. Любая. Мы поездили по всему Дальнему Востоку. Мы были, вот у нас там кубки стоят, это, конечно, совсем маленькое количество тех, которых мы заработали, потому что практически мы, ну, я даже не знаю, я не могу посчитать за 10 лет, сколько мы побывали. Я помню, что первая кошка, которая стала у меня Best of Best, это было 6 лет назад. И вот после этих 6 лет, если мы выходим на выставку, мы занимаем призовые места. Мы были во Владивостоке, вот в 16 году с котом. Но не с этим, у нас был другой кот. Отец Клинтона, Бисквит Кэтс Мартин, он стал там Best of Best. Там была большая выставка. На своих выставках Элитар ДВ я стараюсь, редко выставлять своих животных, потому что как бы... Это ваш клуб, поэтому... Да, и как бы можно, всевозможные домыслы могут быть, нам это не сильно нравится. Поэтому мы ходим на выставки других клубов. Мы ездим в Комсомольск, в Бастис, в Глорию. Вот. Там тоже занимаем и призовые места. В последний раз мы ездили с Клинтоном в Комсомольск. Он там оба дня был Best of Best. И в первый день он был первое место в ИЦФ Ринга. Получил. Но он тогда еще был совсем юным. Это было в прошлом году. А еще такой момент. Вот как кошки реагируют на выставки? Они не любят. Не любят? Нет. Не любят людей или животных? Они не любят вообще перемещаться. Для них транспорт, для них вот эта переноска, атмосфера, да? для них эти новые запахи, звуки, для них это все стресс. Они, конечно, не любят. Это наши человеческие амбиции. Мы
закрываем, ну, не только амбиции, еще для нас очень важно общение с такими же, как и мы. Любителями британских. Да, любители не только британских, там же много всевозможных кошек. Это обмен опытом, это что-то новое кто-то узнает. То есть выставка для любого владельца кошек – это, в общем-то, мероприятие. Оно не просто там потешить свои, Самолюбие свое самолюбие, да, показать свое животное, но и поговорить с такими, как ты, что-то новое узнать. Ведь каждый год новые препараты появляются, значит, новые какие-то моменты, новые вот инструменты для ухаживания, какие-то что-то другое, то есть мы узнаем изменения. Порода же тоже не стоит на месте. То есть порода идет в развитии. Конечно. То есть она что-то где-то меняется. Конечно. А вот за последние, например, 5 лет вы можете сказать, что поменялось в этой породе? В британской породе, а это можно вот посмотреть. Вот мы Элю посмотрели, да? Да. Вот у нее, то есть она, несмотря на то, что крупная, с великолепной шерстью, но у нее абсолютно с хорошими глазами, но у нее абсолютно плоская голова. То есть у нее плоский лоб, длинная морда, то есть как бы у нее высоковатые лапы. И вот мы смотрим Олю, да, вот второй представитель, она тоже рождена в нашем питомнике, то есть это уже 3-е поколение наших кошек. Ну вот она совсем другая, у нее развитые щеки, у нее яркие глаза, у нее круглая морда, у нее хорошо развиты щеки, то есть и они вписываются. Чем вы кормите вот своих красавцев и красоток? Ну, у нас смешанное питание. Мы, конечно, лично мой питомник идет в разрез со всеми пожеланиями ветеринарных врачей. У нас смешанное питание. Значит, у нас обязательно они раз в день получают у меня либо рыбу, либо мясо. А можно спросить, сырое? И рыбу сырую? Да, на вагу сырую. То есть морская все-таки рыба, да. не речная? Нет, речную нет, ни киту, ни всевозможные. Вот видите, совершенно спокойно, то есть... Решила исследовать. Да, все, это уже, то есть, ну, вот это доминирующая в прайде кошка, поэтому ей как бы все равно, что здесь, кто здесь. Вот, значит, и сухой корм. А вот вы сказали, что даете натуральное мясо или рыбу. Вы ее мелко режете или вы даете кусочками какими-то? Длинными пластиками такими, то есть где-то в полсантиметра, ну, длина зависит от... А почему не меленько? А зачем? Пусть жуют. То есть... Ну, знаете, среди вот британистов ходят, почему ты даешь крупными кусками, а пусть щеки нажевывают. Ну, это, конечно, не имеет никакого значения, потому что щеки у них от природы никуда не деться от этого. Ну, вот, ну, такое ходит. Был ли в вашей жизни какой-нибудь курьезный, смешной случай, связанный с вашими питомцами? Ну, вы знаете, порода, она настолько самодостаточная, она настолько аристократичная, и они просто не позволяют себе попадать в курьезные ситуации. Вот так вот. Да, они настолько вот в себе уверены и не любят, когда над ними смеются. Да вы что? Они понимают это? Конечно. Они понимают любую интонацию, когда я сержусь, когда я радуюсь, когда вот что, вот даже вот смотрите, вот Клинтон сейчас вот создал вот эту атмосферу, я с трудом Олю взяла в руки, а у нее сердце колотилось. То есть у них передается, конечно, они эмоции улавливают очень сильно. Ничего себе. Очень сильно. Как интересно. А кто у вас любимец? Ой, я как бы люблю всех. Но всех, ну, наверное, на сегодняшний день, наверное, больше Олю. Потому что вот говорят, что британские кошки не сидят на руках. Я ее оставила только потому, что она единственная кошка, которая сидит на руках. Она с котенка, вот когда мы ее взяли, она росла в другом доме, хоть от кошек из нашего питомника, но росла в другом доме. И у нее, видимо, от стресса, от смены обстановки, она вот меня как выбрала хозяйкой, и она залезала вот сюда мне на плечо, зарывалась вот так вот в руку, и она лежала по мере роста. Это становилось все труднее и труднее. Сейчас мы это делаем все реже и реже. Она весит 4,5 килограмма. Я ее долго не могу удержать. Вот. Но до сих пор она залазит ко мне, прячет вот здесь сюда лицо и лежит.
Да, наверное, вот только из-за этого. Остальные никто так не делает. Это Оля единственная. А как ваши питомцы относятся к членам вашей семьи? Спокойно. А они ко всем спокойно относятся. Ну, вот, допустим, вот Клинтон, конечно, вот когда внуки, у меня 4 внуков, и вот когда они приходят, значит, конечно, Клинтон прячется. Но когда дети достают махалки, у нас специальные игрушки, тут у нас все собираются, все играют. То есть могут, ну, на руках, конечно, неплохо. Ну, то есть, сидят. в принципе, несмотря на то, что эта кошка спокойная, такая немножко ленивая, можно сказать, да, но они все равно играют, то есть любят играть. Конечно. Любят вот такие Ага, махалочки. как удочка, похожа на удочку. Да. Опа. Можно я покажу? Да, конечно. Вот, смотрите, вот такая вот Ну, иди сюда, иди. удочка. Тут прям настоящие перышки. Ну, иди сюда, иди. Она такая амортизирующая достаточно. Олечка, Олечка. Кс-кс-кс. Ай, скажи, неправильно я с тобой играю? Нет, правильно все, она просто, Кошка, она просто стесняется. ты стесняешься? Ну давай. Оп. Поймала. Молодец. Так крепко держит. Прям такое, знаете, такое ощущение, что она взяла в руку вот эту вот бамбушечку. На. А Клинтон, когда ловит вот эту муху, Ага. там выдрать из него невозможно. То есть у него огромные лапы. Лапы очень да, цепкие. да, такие. и он зажимает, и просто его отдираешь от этой мухи. Ну, таких вот махалок у нас всяких разных целая куча, конечно. Привозим с выставок, заказываем, то есть везде. Мгм. Можно тебя потрогать? Можно Да, тебя конечно, потрогать? можно. Какие у тебя лапки. Какая ты красоточка. Ай, какая ты красоточка. Какие у нее выразительные глаза. Но она красивая. Такое кошка, ощущение, что она на тебя смотрит и прям через тебя проникает своим Ну, взором. она серьезная девушка. Ты у нас экстрасенс? Хотела спросить, что иногда говорят о том, что кошки чувствуют, когда у человека что-то болит, и приходят и ложатся на это место. Это так? Ну, я не знаю. У вас такого нет с вашими Ну, кошками? как-то мы не сильно болеем. К Вам счастью. повезло. К счастью. Ну, они спят вообще каждый по своим местам. У нас только Эля любит спать в ногах. Вот, ну, То есть и в кровати всё. спит. Да. А остальные кошки и коты спят на своих лежаночках, да? То есть да. У каждого всех своё свое место. Мгм. У всех свое место. Вот. Вы сказали, что ваша Олечка родила вам прекрасных Да, у котят. нас Давайте два мы покажем котёнка. нашим телезрителям. Ой, господи, какие пушистики! Какое это чудо! А Это глазки лиловый голубые. А это еще пока голубые. Ему 1,5 месяца. То есть они рождаются с голубыми глазами? Ну, они перецветают, становятся желтыми. Маленький такой. Ты такой хороший. Это вот британский котенок. Они тоже разного цвета. Вот это более Это светлое. лиловый. Это Вот лиловый. это называется лиловый. Да. Посмотрите, друзья. Вот я всегда считала, что лиловый это какой-то больше к фиолетовому окрасу. А это вот такой, кажется... Если намочить, то будет То это- фиолетовый. Посмотрите, какое чудо чудное. Какое умиление ты вызываешь. Такой хороший. Это девочка или мальчик? Нет, это мальчик. Это мальчик. А у вас в руках? А девочка, вот длинношерстная девочка. Вот, обратите внимание, нас. что у Жанны в руках длинношерстная британская кошка. Голубая, То есть получается, Двух короткошерстных получается от кошек. двух короткошерстных родителей может получиться длинношерстная. Ну, это наследие персов в роду у британской кошки. То есть, когда хотели получить более короткие лапы и более приплюснутую мордочку, приливали кровь персов. И вот через какое-то поколение в видимой части родословной, у них 5-коленные родословные, персов, конечно, и рядом нет. То есть где-то это, может, было 12-10 колено. И вот вылезло вот такое вот чудесное облачко. Очень красивые котята, просто бесподобные. Просто бесподобные. В каком месяце вы уже их передаете новым хозяевам? Не раньше 3 месяцев. Давайте положим. Они хорошо играют у нас. Вот. Это вот. Они Вот еще... это вот девочка, ну просто вот прям Да. действительно облачко. Щечки такие уже прям проглядываются у нее.
как у хомячка. Вот такая британская девочка. Если бы я не знала, что это британцы, я подумала, что это перс. Вот на девочку. Перс классик, можно так сказать. То есть вот этот вот, видите, какой крутой лоб. Ага. Достаточно короткий нос, у перса он еще короче. Да, у них прям совсем. Да, большие глаза. Но все дело в том, что чем вот британские длинношерстные интереснее, чем персы, в связи с тем, что они не совсем, то есть хоть там есть какое-то прилитие, но все-таки много британцев, у них никогда не бегут глаза. А у персов же вот эта проблема, с глазками. Короткий носик, который пережимает вот эти вот слезные каналы. А вообще, насколько подвержены заболеваниям британские кошки? А это как ухаживать. То есть все зависит от ухода? Конечно, конечно. Все зависит от ухода. Прививки вовремя. То есть любое недомогание должно сразу же купироваться. Смотришь за ними, как, что. Мама пришла поиграть. Ну, мама, да, у нас. Мама пришла поиграть. Вот так лениво, так лавкой. Нет, страшно. Боится? Она девочка-девочка, она просто по характеру девочка-девочка. Вот это мальчик, он, понятно, он хулиган, и он уже везде, все везде скачет, и уже там наверху на когтеточке. То есть не боятся, да, уже? То есть высоты как бы... Ну, снимаю. Ну то есть да. еще Залезть могут, а слезать нет, пищат, конечно. Снимай. Ну, лазят уже везде. Где-то через неделю уже будут интересоваться рыбами. Вот этими? Да, да. Будут сидеть вот здесь и ловить их. Это вот а обычно. взрослые кошки как реагируют на... Вообще не реагируют. Вообще не реагируют? Вообще не реагируют. Они уже привыкли к нему. Не хотят поймать рыбку живую отсюда? Нет. Это им уже не интересно, это глупое занятие, там стекло, а это умные кошки. Они же понимают, Они да? прекрасно понимают, да, что зачем глупостями всякими заниматься. Я смотрю, на столе у нас вот такие вот шикарные фигурки абсолютно разных кошек. Расскажите, откуда эти замечательные статуэтки у вас появились? Ну, мы когда путешествуем по нашей планете, привозим оттуда вот такие вот статуэтки. Вот эта вот кошечка сделана из дерева оливы. Это мы привезли с Израиля в прошлом году, когда там были. Вот эта кошечка сделана из липы. Это мы привезли с Великого Новгорода. Вот эту кошку, я не знаю, какой она породы, но я так думаю, что это, наверное, мейн-кун. Это я привезла с Франции. Вот глаза сделаны прям как живые. Да, она такая. Эту кошечку привезли с Таиланда. Она тоже сделана из какого-то дерева, но с какого мы так догадаться не смогли. А это у нас специально куплено. Это мы были в Выборге. Там есть дом кошек. Там рассказывают про кота, и там много всяких разных фигурок котов, много всего. Это вот привезли мы с Выборга. А это с Великого, это с Ростова. Написано «Улыбайся». Да. Что бы вы пожелали тем людям, которые бы хотели бы завести такую замечательную породу, как британская кошка? Какие рекомендации вы дали бы? Ой, ну я бы вообще пожелала любить. Прежде всего. Да, прежде всего любить. А все остальное, какие рекомендации? А все остальное приложится. Спасибо огромное вам за интересный рассказ о ваших питомцах. Замечательные у вас кошки и коты. Желаю вам успехов и побед на всевозможных выставках не только в России, но и за рубежом. Спасибо, спасибо. Мы к этому будем стремиться. Спасибо.